какой хорошенький у меня мотоциклист. Да, как вы видите, типа, хороший, типа, хорошенький. Блин, нифига себе, он такой... И всем привет, дорогие друзья, с вами я, Кирилл, и мы снимаем ролик. Или мы вызовем ассасина? Да, ассасин типа можно вызвать. Глаза. Наверное, мы сейчас вызовем его. Вот, как видите, вот эта голова, это кусок к смерти дракона, который ассасин бил. Да, и начнем. Ассасин приди. Ну все, он пришел, типа, сейчас мы должны глянуть, что тут миленький мотоцикл. Ну не будем сейчас смотреть. Эх, ну ладно, пошли. Так, вот он. Да. Цыпа. Тихо, хорошая цыпа. Цыпа. Да, хорошая цыпа, да. Я знаю, это, наверное, будет хорошо. Син пришел. Блин, еле выжил. Ай. Я не могу ходить. Ай. Он что-то достал. Не. Он умер. Всем конец связи. Да. Ассасин Скрип придет за вами.